Добрый вечер, ребят. А на снег сыпет и сыпет. Мы погуляли, а теперь подошли сюда покувыркаться в снежке, чтобы поиграла. Там люди тоже ходят, животных своих выводят на улице. Да, хорошо, Стрелочка. Нора сейчас с папой погулял, и мы вышли. Прошлись, теперь пришли копать во дворе. Ну, копай. Ой, даже через снег не так уж хорошо видно. Да, не так уж хорошо видно. Скажи, что это такое? Куда ты пошла? Нет, там арматуры торчат, я не пойду, чтобы не упасть. Она меня вчера уронила. Вчера такая теплота была, 8 градусов тепла. Все потаяло. Первый снег потаял. Лужи такие стояли. И она меня вчера утром резко, я сюда смотрела, а она в другую сторону дернулась. И я прям плашмя на бок грохнулась. Вот. Очень было тепло-тепло. Лужи такие стояли. Снег такой с крыши так, это падал. Льдины прям падали. Он утрамбовался на крыше. А вот съезжал весь, падал. Целый день. Не знаю. Даст Бог, никто не пострадал. Молодежь вообще, выхожу, стоят. Я говорю, отойдите, вы что, забыли, что падает? Вы же видите, вон глыбы торчат. Они только отошли и упала прям с крыши. Я говорю, вот видите, сейчас бы прям по голове бы кому-то попало. И вот метет с ночи вчера началось. Где-то я проснулась в 4 утра. Стрелка меня разбудила. Вышла, но уже где-то так сантиметров 7, 10 где-то сантиметров насыпала ночью. Вышла, как скользко под ним. Лед-то тайное все застыло. Иди сюда, иди. Все растаянное застыло. И снегу-то немножко было. И подо льдом так скользко. И в магазин сегодня ходила. Чуть не растянулась. Снег, а под низом кафель. Он такой скользкий. Вот за поручни. Вот сосед зашел, говорит, тут на работу поднимался. За ночь, говорит, накапало. Снегом присыпало, говорит, упал. Вот сегодня женщина шла, упала прямо по тротуару. Это вот пока мало снега было, сейчас-то побольше. Иди сюда, лапка запуталась, Стрелочка. И что ты села? Иди ко мне. Иди вот сюда, давай, походи, распутывай. Распутывай. Ой, ты моя девочка, села. Села счастливенькая. Со Норочкой только что погуляла. Я с ними и днем гуляла, и утром, и в 4 утра, и утром. 8 гуляла. Да? Потому что снег идет, им нравится снежок. Ну что ты, давай копай, копай. Копай, копай. Снежки копай, моя девочка. Такая метель дует в лицо. Порывами такой. Но не сильный, я скажу. В Владивостоке может быть или на открытой местности и посильнее. У нас нет. Ой, как даже плохо видно, наверное. Плохо видно. Вот так. Дороги чистят у нас. Транспорт ходит. Все и ночью чистили. Вот под утро, вернее, началось. И днем чистят, и движение, и чистят, и чистят. И сейчас, смотрю, ходят сразу по две техники. Так что работает. Снег-то сыпется, не прекращая. Пусть он не такой прям, его так много, но я скажу, что насыпало выше щиколотки. Ну, где-то, может, сантиметров 25. Где-то, может, 30 выпал. Не знаю. Ну да, сантиметров 30. Вот машина, которая стояла, вон стоит. В шапке. Ой, господи, эта мышка прыгает. Стрелочка, давай, ищи мышки. Где тут мышки спрятались сразу? А у нас сегодня в городе Артеме, это под Владивостоком, медведь чего-то вдруг, видимо, не спал, либо не наел себе жирка, не уснул. Медведь-шатун по городу заблудился, что-то выбежал на город, носился. Женщина пострадала, даже сильно она пострадала, напал. Но он бегал, прямо носился, как будто заблудился, в панике бегал. Видимо, вот человек попался, пострадал. И егерь пострадал. Ну,
все-таки его отловили. Ну, понимаете, что в итоге получилось. И косулю сегодня. Тихо! Коля, иди сюда. Иди сюда. Пойдем, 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 пойдем. И косуля. Идем, идем, идем. Ну что ты? Это хозяин. Другой. Иди сюда. Хозяин собаки. Нельзя. Что это? Она его знает. Всех хозяев собак. Иди сюда. Он вышел один. О, играй давай. Вот, и косулю сегодня рейсовый автобус сбил. Что-то сегодня животные в панике от этого снегопада. Бегают, выбегают в разные стороны. Бегут, бегут. Жалко. И людей жалко, и животных жалко. А что делать? Да? Ты? Девочка. Ну, на. Все выходят, чистят. Чистят. Машины откапывают, чтобы хотя бы утром. Кто-то не поехал. А людей никак не научишь. Говорят, когда снегопад, не вытаскивайте технику. Нет, едут. Сейчас там у нас вроде бы машина застряла. Потому что чистят дорогу. Образовался бордюр, кто-то пытался заехать. Застрял. Буксует, сейчас стоит. Ой, люди. Девушка. Вот не знаю, сколько за ночь она пойдет. Вот такой ветер, смотрю, по верхам. Аж деревья шумят. Где ты там? Хорошо. Гуляет. Шумит прям. Ну, сыпет он, метель прям. О, даже там, кстати, посильнее ветерок. Видимо, между домами здесь во дворе закрытая стоит. Нельзя. Чего ты шумишь? Давай поиграйся и пойдем. Давай покопай. Покопай. Болит. Бочина вся. Так грохнуться. Да, девочка. Скажи, я кошку погнала. Куда ж ты, говорит, смотрел? Вот не увидела. Просто скользко еще было, поэтому я не удержалась. Ай. Вот так. Ну, холодновато. Рука у меня уже замерзла. Ё-моё, Мосечка. Что? Иди сюда. Скучно побегать бы. Ну, сейчас за город не выйдем, пока дороги все не разъездятся. Ладненько. Я бы поиграю с ней чуть-чуть, чтобы она не отвлекалась. Иди сюда. Всем пока-пока. Берегите себя, будьте осторожны. Гололед, скользко. Думайте, прежде чем поднимаетесь по ступенькам, спускаетесь, держитесь за эти поручни, дабы не было ничего плохого. Всем здоровья. Пока-пока. А мы погуляем. Да, Стрелушка? Чего морда?